Здравствуйте, дорогие зрители! Добро пожаловать на официальные страницы Национального банка Кыргызской Республики в социальных сетях. Тема нашего сегодняшнего выпуска – тенденции инфляции. И в гостях у нас сегодня начальник управления денежно-кредитной политики Национального банка Мамбеткул Казайнура. Здравствуйте, Айнура Мамбеткуловна. Здравствуйте. Давайте начнем сразу с первого вопроса. Расскажите подробно о текущих инфляционных процессах в Кыргызской Республике. Спасибо. Если говорить про инфляционные процессы в Кыргызской Республике, здесь необходимо отметить, что на сегодняшний день уровень инфляции в Кыргызской Республике с начала года составил 6,9% в годовом выражении. По состоянию на 17 октября инфляция составила в годовом выражении 8,4%. По тенденциям, если говорить, в течение текущего года, в течение, скажем так, первых 5 месяцев текущего года, инфляционная динамика она сохранялась в пределах диапазона целевых значений Национального банка, это в пределах до 7%. А в последующем мы в мае наблюдали, что произошли определенные изменения в ценовой динамике, и это было связано с воздействием именно внешних факторов. Начиная с мая у нас инфляционные процессы ускорились. Также этому способствовало то, что в течение летнего периода сезонного снижения цен мы не наблюдали в этом году, как такого, как в предыдущие года у нас происходит. И также мы наблюдаем, что с августа текущего года цены на ГСМ, то есть на бензин и на дизельное топливо у нас начали расти. Повышение цен на ГСМ прежде всего связано с тем, что на внешних рынках ситуация она изменилась, логистические поставки, то есть со стороны предложения определенные ограничения есть. В этой связи у нас на внутреннем рынке цены на ГСМ они повысились. Таким образом, мы сейчас видим, что в группе товаров, непродовольственных товаров, цены они постепенно повышаются. Кроме того, и в группе товаров и услуги у нас цены повысились. Что касается группы товаров продовольственных, здесь необходимо отметить, что сейчас мы наблюдаем некоторое замедление темпов роста цен, хотя они в течение летнего периода демонстрировали определенный рост. Таким образом, мы видим, что в структуре инфляции продовольственные товары с начала года выросли на 6,9%, а непродовольственные товары они повысились на 3,8%, при этом услуги выросли с начала года на 8,9%. Здесь по непродовольственным товарам хотела бы отметить, что индекс цен на бензин с начала года у нас вырос на 12,3%, а на дизельное топливо на 8,4%. И это вот динамика и структуры инфляции в Кыргызской Республике, которая оказывает влияние на общий уровень цен в Кыргызской Республике. Хорошо. Айнура Мамбеткуловна, подскажите, пожалуйста, какие факторы являются ключевыми, которые воздействуют на инфляцию, на уровень инфляции в нашей стране? На сегодняшний день основными факторами, которые влияют на внутренние цены, это в большей степени внешние факторы. Как вы знаете, в текущем году геополитические факторы они усилились. Это было связано с тем, что Соединенные Штаты Америки в текущем году, в начале года, с апреля, они изменили правила мировой торговли. Соответственно, в целом в мире происходят определенные изменения. Мы наблюдаем, что усиливается геофрагментация, региональная торговля, она усиливается. Помимо этого, на фоне этих изменений мы наблюдаем, что мировые рынки продовольствия и сырья, они остаются достаточно высоковолатильными. Помимо этого у нас в регионе, в Центральноазиатском регионе, в странах, которые являются основными торговыми партнерами Кыргызской Республики, это в Казахстане, в Узбекистане, в России, инфляционные процессы, они остаются повышенными за последние 2 года. И мы, учитывая, что Кыргызская республика она имеет модель малой открытой экономики, и большая часть товаров, которые составляют именно потребительскую корзину населения, в большей степени они импортируются, соответственно, внешние факторы они
прямыми и косвенными каналами влияют на внутренние цены. А на сегодняшний день, именно если брать текущий период, то в связи с ограничениями поставки ГСМ в Кыргызскую республику мы наблюдаем повышение цен на данную группу товаров. Соответственно, повышение цен на ГСМ имеет и прямой, и косвенный эффект, вторичный эффект для инфляции. И мы наблюдаем, что сейчас на данный момент инфляционные процессы, они превысили наши целевые показатели, но мы ожидаем в среднесрочной перспективе, что цены возвратятся в наши целевые диапазоны. Это будет благодаря нашим мерам Национального банка. Раз уж вы уже заговорили о мерах, не могли бы вы более подробно, да, рассказать о них? Какие меры предпринимаются нашим Национальным банком для того, чтобы сдерживать рост цен? Да, Национальный банк на постоянной основе проводит тщательный мониторинг и глубокий анализ по ценовой динамике в Кыргызской республике, а не только в Кыргызской республике, а также оценивать ситуацию во внешнеэкономической среде, оценивать ситуацию в странах наших торговых партнерах, в целом в регионе. И на основе данных оценок мы на квартальной основе, у нас есть такой аналитико-модельный аппарат, на основе которого мы проводим прогнозирование на среднесрочный период. И на основе этого прогноза, данного анализа мы принимаем меры по денежно-кредитной политике. Как вы знаете, основным инструментом денежно-кредитной политики Национального банка является это учетная ставка Национального банка. Через регулирование, установление размера учетной ставки Национальный банк регулирует денежно-кредитные условия в Кыргызской республике. Так, с начала текущего года у нас учетная ставка была установлена на уровне 9% до июля текущего года, и поскольку с мая мы наблюдали, что инфляционные процессы, они ускоряются, мы в июле текущего года, в конце июля, повысили размер учетной ставки с 9% до 9,25%. В последующем, из-за того, что складывается такая ситуация на рынке ГСМ, с учетом и внешних факторов, которые на данный момент остаются достаточно повышенными с точки зрения проинфляционных факторов, я имею в виду, 27 октября правление Национального банка приняло решение повысить учетную ставку до 10%. Помимо такого нашего инструмента у нас задействованы другие инструменты денежно-кредитной политики. Национальный банк сохраняет ситуацию на внутреннем валютном рынке относительно стабильной. При этом гибкость обменного курса она сохраняется. С начала года в целях сглаживания резких колебаний обменного курса Национальный банк провел 5 валютных интервенций по продаже иностранной валюты. Объем валютных интервенций у нас составил 416 миллионов долларов США. Также Национальный банк активно наращивает международные резервы Национального банка для того, чтобы создать такой буфер против потенциальных рисков в предстоящем периоде. Да. Помимо этого, Национальный банк активно регулирует на денежном рынке ситуацию, то есть мы обеспечиваем равновесный уровень денежного предложения в экономике. Мы проводим стерилизационные операции по изъятию избыточной ликвидности в банковской системе. И это все делается для того, чтобы ограничить монетарные факторы инфляции, которые могли бы воздействовать на общий уровень инфляции. Да. И мы ожидаем, что эти меры наши принятые относительно недавно, мы повысили учетную ставку, как я уже отметила. Эти все меры направлены на то, чтобы в среднесрочной перспективе удержать уровень инфляции в наших целевых диапазонах. Диапазоне это 5-7%. Нура Мамбетловна, спасибо большое за то, что вы дали такую подробную информацию по предпринимаемым мерам Нацбанка. Я хотела бы еще также у вас спросить, какие у Нацбанка ожидания по ценовой динамике, если брать среднесрочный период? По ценовой динамике, как я до этого отметила, у нас есть достаточно широкий аналитико-модельный аппарат, на основе которого мы прогнозируем и, соответственно, принимаем решения. По текущим оценкам мы ожидаем, что до конца года инфляция она будет находиться в однозначных пределах. А что касается среднесрочного
периода мы ожидаем, что наши меры, которые предприняли, они приведут к формированию инфляции в пределах 5-7%. То есть мы еще в ноябре, в конце ноября будем выпускать наш прогноз, обновленный по итогам нашего такого основного прогнозного раунда. Это прогноз выйдет в конце ноября будет утвержден, в начале декабря будет опубликован. И, соответственно, мы увидим более обновленные прогнозы. Но по текущим нашим оценкам предварительным, в среднесрочной перспективе инфляция будет находиться в пределах 5-7%. Благодарим вас за ваши исчерпывающие и четкие ответы. Более подробную информацию, уважаемые зрители, вы можете получить на официальном сайте Национального банка Кыргызской Республики. До новых встреч!